Украина это одно целое, в принципе, не должно быть такого. Такое соединение, как сейчас происходит, это абсолютно незаконно. Поэтому я обязательно отношусь. По факту, это территория Украины, которая является суверенной, которая защищается, якобы защищается определенными юридическими документами. Но вот России захотелось вернуть то, что было, можно сказать, подарено в какой-то степени. Ну, не знаю, не считаю это считаю это совсем неправильным. Мы за единую Украину. Мы не хотим, чтобы отсоединялся Крым. Мы считаем, что это лишнее. Украина единая и должна оставаться такой. А Крым всегда был с Украиной, почему он должен быть с Россией? Крым – это Украина, неделимая часть как бы… Я за целостность Украины. Я не в этих вопросах. Я считаю, что Украина единая, целая, и Крым всегда считался как бы составляющей Украины. Поэтому не хотелось бы, чтобы распалась наша страна. Крым в составе Украины. И только так. И только так. Не знаю. Мы Нет. отрицательно, это Украина. Да. Это наше. Все наше и никуда больше. Не отдадим Крым России. Спасибо. Это наш. Отрицательно. Крым не отдадим, Крым украинский. Ну я думаю, что отсоединять ничего не надо. Крым должен быть в Украине. Крым это украинская территория. Спасибо. И таким способом его нельзя отсоединить. Украинская территория, бардак в стране начнется дальше. Потом Донецк начнет отделяться, Луганск. Я против, я против. Это наша территория была, мы туда ездили отдыхать. Я вообще-то русская, но живу на Украине четырех лет. И это ужасно, конечно. Ну, может быть, все уладится, но навряд ли. Отсоединение очень плохо. Я считаю, что мы единая держава и должны жить только вместе. Ну и желательно, конечно, чтобы все-таки жили вместе, все же были, казаки же наши были там, все. Не, противник я, короче. Да такого не может быть. Должно быть едино, как и раньше было. Ну, вообще не верю в это. И не хочется, конечно. Верю, что мы победим. Крым наш был, есть и будет. Почему Россия не хочет забрать Аляску? Когда-то Аляска была тоже у России, правильно? Поэтому на сегодняшний день мнение такое, и я думаю, что это большинство людей мнение. Мы все из Украины. Почему они думают, что как-то им будет лучше жить в России, если мы все живем в одной стране и здесь их корни? Почему они собираются идти в Россию? Мы же любим там отдыхать. Не хотелось бы, чтобы визовый режим был. Не, я хочу, чтобы Крым остался с Украиной. Негативно. Хочу, чтобы Крым остался в Украине. Я хочу, чтобы был мир везде. Я только за, за воссоединение, чтобы все были в мире, жили. Чтобы все вместе были.